На базе Украинского гуманитарного института прошли ежегодные межшкольные спортивные соревнования за кубок мэра «Спартакиада-2015». 19 марта школьников встретили студенты и преподаватели кафедры физического воспитания. «Спартакиаду» посетили дети шести школ города Буча. Для участников подготовили 10 различных эстафет и конкурсов, в которых они демонстрировали свои спортивные умения и навыки. Соревнования также посетили секретарь горсовета Бучи Василий Алексюк, начальник бучанского отдела образования Олег Цимбал и директор бучанской ДЮСШ Олег Гайдай. Они рассказали о перспективе их сотрудничества З Українським монітарним інститутом уже декілька років, як підписані договори про співпрацю в різних напрямках роботи, ну, в різних сферах у нас ми співпрацюємо дуже тісно. З моменту заснування Українського монітарного інституту є співпраця між Бучанською міською радою гуманітарним інститутом, і даний захід є не одним з багатьох. заходов, которые проводит разом Украинский гуманитарный институт и Бучанская міська рада. Также они сообщили, что и в дальнейшем будут способствовать проведению подобных мероприятий. Победу в соревнованиях второй год подряд одержала команда 5-й Бучанской общеобразовательной школы. Василий Алексюк наградил их переходящим кубком мэра. Гарное проведение, очень интересные конкурсы, чувствовал много эмоций, переживаний, много радости от все участники соревнований получили грамоты и фирменные памятные календари, а команды, занявшие первое, второе и третье места, получили соответствующие медали. Отдельно выделили и самых активных участников. Их наградили именными грамотами. Организаторы соревнований сообщили, что в этом году это не последняя спартакиада. Вторую уже для школ других городов планируют провести в апреле. Олег Василенко, Эдуард Еременко, Иван Ярыш, Угиньюз.